Всем хай, ребят, с вами Dragon Pats. И вот сижу я и думаю, а о чем записать ролик? Время-то уже не детское, и не думайте то, что я что-то заставлял или переставлял. Время 3 часа 12 минут. И снимаю я этот ролик потому, что я хочу вам кое-что сказать. Блин, не помню, как бы то, что 2 июня я уже на море, и я решил предупредить заранее, ну, что потом вдруг я забыл, и мои ролики, вот я буду там 10 дней, плюс еще в пути, получается 12, и мои ролики будут выходить автоматикой. И не пугайтесь, то, что если, конечно, YouTube не обессудит, сорян, ребят, будет. Ну, надеюсь, все будет так, как я задумал. Конечно, я буду там снимать части, серии. Конечно, естественно, как я могу не заснять там влоги. Да, капец. Я даже сейчас вот сидела, думаю, выкладывать, да, нет, да, нет, да, нет. Я даже не знаю, да, я еще хотел перед вами извиниться, что я же выкладывал ролики как бы каждый день, а теперь я уже 2 дня не выходил. Сорян, ребят. Пожалуйста, ставьте лайки, подписывайтесь. Надеюсь на вашу поддержку. Ну, такой маленький ролик, всего-то минута 40, сколько. С вами был Брэгон, подписывайтесь на мой канал. Всем удачи, ребята, и всем покушайте, ребят, кушайте.